Доброго дня, ребята, с вами сегодня Иванов Юлиан. Ну что, скоро начинается охота, все ждем, не дождемся начала открытия охоты. А сегодня я в преддверии ожидания охоты хочу рассказать вам по многочисленным просьбам, как вообще работать с холостым оружием. Вообще это надо или не надо, например. Ну, чтобы понять, что надо это или не надо, например, первый вариант это человек делает это, тренирует. Второе, он не делает. Естественно, первый вариант полезен, чем он это не делает. Поэтому в любое время, не только зимой, длинными зимними вечерами, можно скидывать, тренировать свое тело для того, чтобы, к сожалению, мышечная память запоминала. А почему, к сожалению? Потому что мышечная память это не совсем хорошо в стрельбе, когда стреляют какие-то машины, какие-то роботы. Желательно, конечно, в моем понимании это делать в настоящем времени, осознанно, видя, наблюдая коррекции ветра туда-сюда. Но в любом случае тренировка и холостая работа с оружием, она помогает, ребята, вам, как я понимаю, больше всего, чтобы развить мышцы, чтобы человек меньше уставал, чтобы было меньше утомляемости в этом плане, и чтобы ружье оно было, как я не знаю, там одно целое, для того, чтобы человек меньше думал про ружье, про стволы, про что-то остальное. Сейчас я хочу вам продемонстрировать, ребята. Я не буду тут чудеса гутоперчивости там проявлять там ружьем, там туда-сюда. Все очень элементарно, все очень просто, ребята, вы все это знаете. В моем понимании, я вам сейчас несколько выжимок дам, буквально коротко, чтобы вас не изнурять. Очень много есть разных видео, как нужно вскидывать, как нужно управлять. Это все верно, это все правильно. Поставим ребятам лайк за их творчество. Сейчас, допустим, ребята, смотрите, стойка, самое главное. Ноги по ширине плеч, повернули голову, если вы правша. Вот, ничего нету, да, такого элементарного. Но, ребята, в чем именно здесь прелесть, да, заключается? Да, правильно, ребята. Чтобы работать, ребята, плавно работать. Ружье разряжено. Плавно работать, ребята. Вот, работаем в одном цикле. Допустим, дай, бам, бам, в одном цикле. То есть без таких штук. Тук, тук, в одном цикле. Сразу взлет такой самолет, один взлет. Бам, один цикл. Один цикл. Видите, руки устают. Можно 25 раз сделать. 25 раз. То есть вот так вот скидываем с ружьем медленно и ставим обратно, ребят. Выпрямились, ничего не должно быть там что-то жать, утомлять, болеть. Зачем это надо? Зачем это надо? Чтобы там через себя, через усилия, это невольная борьба. Здесь задача именно, ребята, чтобы было все легко и комфортно, да, без физических и умственных каких-то волнений. Вот просто дай. Медленно, пацаны. Почему медленно, да? Потому что, смотрите, ребята, добра вот этого хватит, я вас уверяю. Вот такого добра, смотрите. Видите, задача как раз убрать автоматизм, вот это вот конвульсии, вот этих бросков, резких таких вот этих вот. Медленные, плавные движения, они дисциплинируют стрелка, больше контролирует мишень. Смотрите, ребята, ружье разряжено. Панорама, чтобы было больше панорамы. Панораму, ребят, панорама. Крокодил смотрит наверх. Крокодил смотрит наверх. Не смотрим на планку. Дисциплинируем. Все равно капот автомобиля он виден перед вами. Вот.
все равно он видит. Видите, руки устают немножко. Вот. И я думаю, что на этом все данные, они исчерпаны. Делайте это легко, свободно, дома. И желательно, конечно, обязательно техника безопасности на первом месте. Ребята, ну что, всего вам доброго, до скорой встречи. Если было полезно, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и будем с вами. Если есть какие-то вопросы, выходите общаться, покурить. Любые вопросы, мой телефон в шапке профиля. Пожалуйста, обращайтесь, всегда готов помочь и поделиться какими-то советами, выжимками для новичков и для средних стрелков. Я думаю, это будет полезно. Всего доброго, до свидания.